Марина Гречка всю жизнь живет в доме на улице Ленина. Она здесь родилась и выросла вместе с двумя родными сестрами. Женщина признается, это домик для нее настоящая семейная ценность, которую безжалостно уничтожила наводнение. На протяжении уже шести недель Марина с сестрами вынуждена жить на улице. Под навесом у них и спальня, и кухня, и ванная. Случилось такое вот, ну, несчастье, да? Вот. И теперь мы так и живем здесь на раскладушках. На раскладушках живем. Ну, когда уже прошло почти два месяца, полтора месяца, да, прошло. Я не знаю, когда. Нам не к кому обратиться. Кому мы обращаемся, нам все отказывают, нас посылают туда, сюда, обратно. То есть получается замкнутый круг. То есть мы не знаем, к кому обратиться и где нам жить. Время-то идет. Время идет, уже холодает. Уже, ну, как бы сказать, холодает, да. Я не знаю, как мы. Ну ладно, мы не утонули, так что теперь замерзнем что ли. В ночь, 6 на 7 июля, Марина провожала сына Александра в армию. Стихия застала врасплох. В результате на утро Сашу в армию не забрали, но военкомат долго себя ждать не заставил. Уже 9 числа парни без документов и практически без одежды забрали служить. Когда начались все эти ну, выплаты компенсации, сказали ему не положено, потому что у него его нет. И у него нет никаких документов. Я говорю, как это так нет? То есть, ну, сапоги ⁇ топтать ⁇ значит положено без документов, да, а компенсации получать не положено. Марина добилась, чтобы сыну оформили небольшой отпуск. Ведь самой бегать и добиваться компенсации на него у женщины просто нет сил. По военному билету он получить не смог. Вот, ему сказали, делай паспорт. И паспорт уже ему делали платно, платно. То есть уже бесплатно ему паспорт не делали. Я говорю, как это так? Паспорт у него утонул в наводнение. Пацан чуть сам не утонул. Я сама своими глазами видела, как он тонул. Он с горем пополам ну, выжил там. Я не знаю, как он закарабкался. Вот. Ну и все равно ему паспорт делали уже 780 рублей. Мы заплатили за паспорт ему, чтобы сделать ему паспорт. И вот до сих пор мы сейчас сделали доверенность. За доверенность тоже мы заплатили. Вот, тоже уже платно это все. Вот и вот я сегодня буквально ходила, мне сказали нету его, нету его нету в списках. Как это нету? Во время наводнения парень много времени провел в воде, наглотался. В итоге уже через несколько дней службы Саша попал в госпиталь с двухсторонней пневмонией. Вследствие наводнения получил вот ну легкий вред здоровья, там легкий или средний, там я не знаю уже врачи определяют. Вот. Мне сказали, мы такие справки не даем. То есть вот, я обратилась в прокуратуру. Прокуратура меня послала в военкомат. Военкомат меня послал в администрацию. Администрация меня послала к юристам. Юристы меня послали в прокуратуру. То есть получился замкнутый круг. Мне идти некуда. Марина Гречка каждый день переживает за свое сыном будущее и будущее ее сестер. Она признается, Саша хоть и защитник Отечества, но пережитая в роковую ночь вспоминается слезами на глазах и все принимает близко к сердцу. Сейчас вот у моего сына тоже ребят забрали в армию, ребята все в шоковом состоянии. Вот сейчас в его части три человека покончили с собой три парня покончили с собой. Я боюсь, что, ну, как, даже говорить не хочу. Как и где жить сыном Марина не представляет. Дом рухнул, взамен пока ничего не дали. Да и предлагают только трехкомнатную квартиру. А ведь прописано в доме 8 человек. У нас был дом, да? У нас было три отдельных входа. Мы три отдельно жили. То есть, ну как, каждая семья жила отдельно, да, на три хозяина. А теперь нам трехкомнатную квартиру на всех. Как это? Это нормально вообще? Ни одна из перечисленных Марина Гречка проблем пока не решена. Пережившим ту страшную ночь вполне понятны боль и отчаяние этой семьи. Я нашла свой стиль. Я иду в ногу со временем. Наш магазин одежды «Браво». Нам осталось только выбрать. В сети магазинов «Браво» огромный выбор школьной одежды. Принимаем коллективные заявки на классы. Не откладывайте покупку школьной формы. Новинки представлены уже сегодня. Город Крымск, улица Синева, 9, остановка «Стадион» и улица Комсомольская, 24, кафе «Амуремия». Сеть магазинов детской одежды «Браво».